Всем привет, дорогие друзья! В общем, спешу вам поделиться способом, как я украшаю наш камин, который делаю из пенопласта. В общем, я взяла свой любимый пистолет клеевой, разогрела его и, собственно, им вырезаю сейчас на данный момент кирпичики. И я думаю, что это надолго, и снимать я это, наверное, не буду все целиком. А потом уже покажу, что буду делать дальше. Ну, теперь приступаю к покраске. Я сделала еще плинтуса с этого боку. Здесь, конечно, надо еще докупить. Краска подванивает. Ну, в общем, вот таким образом буду сейчас сюда крашивать. Вот я покрасила. Вот что примерно получается. Конечно, буду еще его дорабатывать, но мне нужно купить плинтус сейчас с той стороны, его сделать, наверное. Но я еще подумаю. Не с той стороны. Так, в целом, ну, как-то так. Долго в такой воде не находимся, так что вы видели, какое там дно, окунаюсь и выхожу. Мы все-таки закаляемся, я продолжу купаться и дальше всю зиму, поэтому подпишитесь на канал, что будем пропускать вот такие интересные видеоролики, буду купаться в разных интересных местах. Посмотрите на цвет воды какой, друзья, шикарный. Я еще боюсь кардак 100 возьми. Он просто купил вот такой шарик. Нет, у него стеклянные шары. Там именные. Именные. Это у нас магазин Домаркет. Сколько всяких классных штучек. Шарики. Олени. Какая сова классная. Прям, смотри, какая тяжелая прям. А что это у тебя? Я думала, сова. Какая тяжелая. Вот тоже совушки. Прикольно. Классно. Тигр какие. 400 рублей. О, вон какой шар. Какой-то прям... С чего он сделан? Как хрусталь какой-то. Всем привет! Пристегнуться надо. Проехались по магазинам, посмотрели подарки, какие там остались нам. Роме купили шапку. Я себе купила наконец-то тональный крем, вот он у меня закончился. Выбирала между Клиник и Калистаровским. На них на обоих была скидка, и в итоге взяла Калистар. Калистар мне больше всего нравится, как оно, ну, как ложится на кожу. Ну и вообще в целом такой пахнет приятно, такой травяной у него запах классный. И еще взяла в парфюм Лидере тушь, ну, такую, какую я всегда беру, Vivienne Sabo, и взяла тени Vivienne Sabo, но у меня нет кисточки. Кисточку надо будет эту отдельно приобрести. Это уже я посмотрю, может завтра куплю где-нибудь. Ну и в принципе все. Искала еще какой-нибудь карандаш для губ, такой стойкий. Ничего не смогла найти. Все размазывается. Ну, стойкого нет никакого. Завтра еще посмотрю, поезжу.
нашивы Vivienne Sabo, они классные, но держатся они недолго. А еще мы съездили в магазин, когда в посуду, в Домаркет. Там всякие посуда, подарки, пледы, ну только как посуда-центр типа. Там смотрела кружки, думала купить в подарок. Но на Озоне дешевле в 2 раза. Те же самые кружки. Поэтому я думаю, лучше на Озоне, наверное, же закажу. Но если, опять же, успеется прийти, потому что я смотрю, многие на Озоне уже там доставка 6-го, доставка 4 января. Поэтому надо смотреть еще, когда будет доставка. У меня еще приехала подружка с Питера, с моей крестницей, и там с сыном они приехали. И завтра я планирую с ними встретиться. Я свою Доню не видела уже вообще лет 5, наверное. Еще очень долго. Давно не видела. Вот, постараемся, если все нормально, может завтра увидимся. Она уже такая большая стала, я просто ее не узнаю. Как думаешь? Узнаю ее? По Кате, может, Катю даже уже не узнаю. Катю уже давно не видела. Или она меня. Ну, хотя интересно, вот я в банке встретила одноклассницу. Она меня узнала. Мы очень давно не виделись. И она меня узнала, при том, что я в маске. Она такая: Юля, а я без очков, я очки, не знаю, то ли у родителей, то ли дома оставила, не знаю. Я в разные стороны, чё, где, кто, куда. Потом смотрю, прищурилась: о, Маша, привет. Встали, поболтали. Мы еще сегодня купили елку. Утром родители приехали. Мы с родителями встретились там в энном месте, где елки продают. Купили. И у папы багажник есть, который на крыше. И довезли они нам и себе взяли. Мы взяли такую небольшую, невысокенькую, но вроде пушистая. Сейчас поставили ее в коридоре, чтобы с нее стекла вода. И будем ее сегодня украшать. Сейчас приедем, будем украшать. Там дома, наверное, запах вообще вкусно пахнет елкой. Шлагбаум там все. И так вот, ну и рядом вот этот вот, получается, Красноярка и лес. Капец, даже здания не видно, да? На Мерсе, да, вот. Здания не видно. Туман такой. У нас в Омске радиационный туман. То есть с радиацией он не связан, так говорят. Но тут даже здания плохо видно. Вообще очень, только достаточно густой туман. Омск у нас промышленный город, нефтезаводы, там все дела. И возможно, что может быть что-то с этим связано. Прям все расплывается вообще. Это у меня не камера расплывается, это у нас такой туман. Едем, сейчас ездили в кино. Сейчас на Человека-паука. Такой как бы в стиле Марвел. Рейтинг хороший. Сходите, посмотрите. Может быть, вам понравится. У нас тем временем туман. Сиреневый туман над нами проплывает. Я надеюсь, он не ядовитый. И все с нами будет хорошо. Привет, дорогие друзья. У нас сегодня утро, и вроде как туман рассеялся. Ну да, хотя бы дома видно. Так, пока у меня жарится яишенка, я сейчас собираюсь встречаться со своими
друзьями, крестницей. Так, значит, хочу быстро рассказать про результаты моей консультации с репродуктологом, что она мне сказала по моим пришедшим гистологическим исследованиям. У меня сейчас случилась какая-то казуистика. Там звонит домофон, я беру трубку, женщина что-то там говорит. Я, кто это? Никого не ждем. Бросает трубку, потом снова звонит, так 3 раза. И в 3-й раз он мне говорит: а вы кому звоните? Я говорю: я. Бросила трубку, в общем, что-то какая-то казуистика. Ну да ладно. В общем, по консультациям. Значит, у меня диагноз вторичная вислодис, это понятно. Хронический эндометрит неактивный. В общем, она говорит, есть эндометрит, он сейчас в неактивной фазе, и это замечательно. Что касается CD138, то там не обнаружены эти клетки. Это, она говорит, я очень редко такое встречаю, чтобы вообще не было ни одной клеточки. Вообще ни одной. Значит, что касается назначения рекомендаций, она мне поставила продолжить прием поливитаминов. Ну, как бы написала мне перейти на прием витажиналя. Там и Е, и Д, и все подряд, в общем. Но я все-таки, наверное, буду пить свои, как мне назначил эндокринолог. И назначила УЗГД сосудов матки на 23-25 день цикла. Это когда я буду там готова. Не обязательно в этот цикл. В этот я не попадаю, потому что у меня 1-2 января. Может быть, это февраль, может быть, это весна или лето. В общем, без разницы. Он говорит, когда надумаете, тогда делайте. Вот. Ну и, в принципе, все. Больше ничего мне она не сказала. Ну, будем думать. Она говорит, думайте, когда вот будете готовы, так скажем. Ну, собственно, все. Мы вчера нарядили елку. Это я все покажу в следующем видео. У меня там есть некоторые памятные смешные игрушки. Все расскажу потом.